Воспоминания о царском селе. Навис покров угрюмой нощи на своде дремлющих небес. В безмолвной тишине почили дол и рощи, в седом тумане дальний лес. Чуть слышится ручей, бегущий в сень дубравы, чуть дышит ветерок, уснувший на листах, и тихая луна, как лебедь величавый, плывет в серебристых облаках. С холмов кремнистых водопады стекают бисерной рекой, там в тихом озере плескаются наяды его ленивой волной, а там в безмолвии огромные чертоги, на своды опершись, несутся к облакам. Не здесь ли мирны дни вели земные боги, не сель Минервы роской храм? Не сель Элизиум полночный, прекрасный царскосельский сад, где льва сразив, почил орел России мощный на лоне мира и отрад? Промчались навсегда те времена золотые, когда под скипетром великие жены венчалась славою счастливая Россия, цветя под кровом тишины. Здесь каждый шаг в душе рождает воспоминания прежних лет. Возрев вокруг себя, со вздохом рос вещает, исчезло все, великой нет. И в думу углублен над злачными брегами сидит в безмолвии, склоняя ветром слух. Протекшие лета мелькают пред очами, и в тихом восхищении дух. Он видит, окружен волнами, над твердой мшистую скалой вознесся памятник. Ширяяся крылами, над ним сидит орел молодой, и цепи тяжкие, и стрелы громовые в круг грозного столпа трикратно обвелись. Кругом подножия, шумя, валы седые в блестящей пене улеглись. В тени густой угрюмых сосен воздвигся памятник простой. О, сколь он для тебя, Кагульский брег, поносен и славен родине дорогой! Бессмертны вы вовек, о, роски исполины, в боях воспитанны средь бранных непогод! А вас, подвижники, друзья Екатерины, пройдет молва из рода в род. О, громкий век военных споров, свидетель славы россиян! Ты видел, как Орлов, Румянцев и Суворов, потомки грозные славян, Перуном Зевсовым победу похищали. Их смелым подвигом, страшась, дивился мир. Державин и Петров героям песнь брецали струнами громозвучных лир. И ты промчался, незабвенный, и вскоре новый век узрел и брани новые, и ужасы военные. Страдать есть смертного удел. Блеснул кровавый меч в неукротимой длани коварством, дерзостью венчанного царя. Восстал вселенный бич, и вскоре новой брани зарделась грозная заря, и быстрым понеслись потоком враги на русские поля.
пред ними мрачна степь, лежит во сне глубоком, дымится кровью земля, и села мирные, и грады в мгле пылают, и небо заревом оделось вокруг, леса дремучие бегущих укрывают, и праздный в поле ржавит плуг. Идут, их силе нет препоны, все рушат, все свергают в прах, и тени бледные погибших чад Белонны в воздушных съединясь полках в могилу мрачную нисходят непрестанно иль бродят по лесам в безмолвии ночи. Но клики раздались, идут вдали туманной, звучат кольчуги и мечи. Страшись, о рать иноплеменных, России двинулись сыны, восстал и старый млад, летят на дерзновенных, сердца их мщеньем зажжены. Вострепещи, тиран, уж близок час падения, ты в каждом ратнике узришь богатыря, их цель иль победить, иль пасть в пылу сражения за Русь, за святость алтаря. Ретивы коней бранью пышут, усеян ратниками дол, за строем строй течет, все местью славой дышат. Восторг во грудь их перешел, летят на грозный пир, мечам добычи ищут, и се пылает брань. На холмах гром гремит, в сгущенном воздухе с мечами стрелы свищут, и брызжет кровь на щит. Сразились, русский победитель, и вспять бежит надменный гал, но сильного в боях небесный вседержитель лучом последним увенчал, не здесь его сразил воитель поседелый. О, бородинские кровавые поля, не вы неистовству и гордости пределы, увы, на башнях гал Кремля. Края Москвы, края родные, где на заре цветущих лет часы беспечности я тратил золотые, не зная горести и бед, и вы их видели, врагов моей отчизны, и вас багрила кровь, и пламень пожирал, и в жертву не принес я мщенье вам и жизни, вообще лишь гневом дух пылал. Где ты, краса Москвы стоглавой, родимой прелесть стороны, где прежде взору град являлся величавый, развалины теперь одни. Москва, сколь русскому твой зрак унылый страшен, исчезли здания вельможи и царей, все пламень истребил, венцы затмились башен, чертоги пали богачей. И там, где роскошь обитала в синистых рощах и садах, где мирт благоухал и липа трепетала, там ныне угли, пепел, прах. В часы безмолвные прекрасной летней нощи веселье шумное туда не полетит, не блещут уж в огнях брега и светлые рощи, все мертво, все молчит. Утешься, мать городов России, возри на гибель пришлица, отяготела днесь на их надменный вы, десница мстящая Творца.
Взгляни, они бегут, озреться не дерзают, их кровь не пристает в снегах реками течь. Бегут, и в тьме ночной их глад и смерть сретают, а с тыла гонит русский меч. О вы, которых трепетали Европы сильные племена, о галы хищные, и вы в могилы пали, о страх, о грозные времена! Где ты, любимый сын и счастье, и Белоны, презревший правды глаз и веру, и закон, в гордыне возмечтав мечом низвергнуть троны? Исчез, как утром страшный сон. В Париже рос, где факел мщения, поникни, Галия, главой. Но что я вижу? Рос с улыбкой примирения, грядет с оливою золотой. Еще военный гром грохочет в отдалении, Москва в унынии, как степь в полночной мгле. А он несет врагу не гибель, но спасение и благотворный мир земле. О, скальд России вдохновенный, воспевший ратных грозный строй, в кругу товарищей с душой воспламененный, греми на арфе золотой, да снова стройный глаз героям в честь прольется, и струны гордые посыплют огонь в сердца, и ратник молодой вскипит и содрогнется при звуках бранного певца.